спілки залізничників України до складу комісії реформування залізничного транспорту. Вимагаємо, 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 звільнити чиновників, які засиділись на містах начальників залізниць. Звільнити чиновників, які годами сидять в Укрзалізниці в Міністерстві інфраструктури. корочені часи, трутити людям відповідно зародної плати відработаних часів. Звільнити чиновників, які засиділись на містах начальників залізниць. Звільнити чиновники, які годами сидять в Укрзалізниці в Міністерстві інфраструктури. Я представитель транспортного профсоюза города Киева. И вместе с тем глава первичной проспектовой организации троллейбусного депо номер один. Мы вымогаем своевременной оплаты заработной платы согласно коллективному договору. То есть 22-23 у нас аванс, 6-7 зарплата. На протяжении 6 лет этот коллективный договор нарушается. То, что там по телевидению говорят, что там недавно выступал руководитель Киев пространства и говорил, что мы до конца 27 декабря закроем все, а уже должны были в пятницу выплатить за сентябрь и за октябрь, что не выполнено. И согласно коллективного договора, руководитель несет ответственность за несвоевременную оплату заработной платы. Это длится у нас на протяжении шесть лет. И руководство города э, закрывает на это глаза. Прокуратура и, и другие организации. Департамент транспорта. На протяжении шести лет мы находимся в состоянии голода. Мы а взяли, приехали, хоть бы один состав. Посмотрели, какие вагоны ужасные. Значит, проводник я вам расскажу. начиная приходить на Ялку. Э, Топят углем вагон. И вот почему у наших людей серые лица. Серые лица. Дальше моют туалет. Э -э у нас, кстати, нету даже аттестации у проводников, у начальников и у ПЭМов, -а. это электрики поезда, нету аттестации рабочего места. Но у нас идет вредность. Мы под высоковольтной. Мы когда едем в поезде, упор на ноги. Почему у нас в поездах, в вагонах умирают проводники, не доживая? У меня есть документы, в которые я комиссия, который доехал до Курска и умер прямо в вагоне возле своего собственного купе. Потому что эти недоспанные ночи едет два человека на вагоне. Какой отдых проводника, если тот дежурит, а этот лег отдохнул? там посадка, там там выход, там кто-то вошел, там пассажир, там кто-то вышел, там стук, там дети говорят, там кто-то пробежал. Это не отдых, а пишется им. Хотя они на вагоне вдвоем едут от станции А до станции Б, но эта ночь делится им на двоих. Тот отработал, не выспавшись, тот заступил, опять не выспал. Туалеты моют. Экипировочных бригад у нас нет. Сами оборудуют, сами разоборудуют. Чай дать, СВ застилается. Прихватывает вагоны, потому что сейчас мороз. Замерзают туалеты, замерзают э, в туалете э, дырочка там, чтобы сливалась вода. Вот под вагоном там есть кипятильник, все. это проводник с бегает, размораживает. Приступили дальше. Тамбур возьмем. Сырах, замерз тамбур, его надо разбить. То есть проводник долбит еще этот лед на улице, на площадке, везде оббивает колесные пары. И простите, у проводника 2 500, по-моему, 70 ставка. Нам говорят, вот они ночные, да пусть поработают они ночь в вагоне, подышат тем углем, которым Томи задыхаются. Почему у нас все все бронхи, почему у нас позвоночники, почему у нас сейчас печень э, жил, потому что даже проводник, когда едет, он лежит вот так все...